Здравствуйте, с вами снова я, Катя. Я в этом видео хочу вам рассказать про куколку Элизабет. Что входит в ее дневничок с очками. Да, вот такой как классический для этой коллекции. Ее любимый цвет. Вот очки. Это, как она сама пишет, сливово-фиолетовый. Ей 1601 год. Ее родители вампиры. Но домашнее животное тоже не идет в комплекте, как и с другими куколками, новыми персонажами. К сожалению, Матtel перестал нам таких делать подарков. Она хотела завести дракона, но он не смог стать ее персонажем. Питомцем. Что с ней входит? Это вот такой серебряный коготь, который ей дали за лучшую роль. Поскольку она у нас актриса. Вот такой ее диск. Он открывается, то есть тоже хорошо для игровых наборчиков. Я вам сейчас покажу. Он открывается, здесь диск. Диск можно вынуть, он черного цвета. Такой как пластинка. Этот диск сам сделан, вот эта коробочка сделана в форме гроба. На самом деле, вот она и оказалась этой королевой. Дракулаура, конечно, да, я уже рассказывала историю. Можете посмотреть в моем видео про Клодию Вульф. То есть 300 лет не было королевы вампиров, и вот это она оказалась ею. Она играла лишь ее роль. Потом Дракулауре сказали, что она будет этой королевой, но это оказалось не так. И на самом деле Элизабет — это королева и актриса. За это и получилась серебряный коготь. Так, рассказать про нее я могу еще очень много, но давайте перейдем к ее внешности. Итак, ее ручки. Это необычные ручки. Они вот так вот сделаны. Сравним, например, с ручками Клодии. Видите, просто отдельно каждый пальчик. Да, у нее вот такой вот жест. Мне нравятся жестовые ручки, я очень люблю их. И меня порадовало это, что здесь есть жестовые ручки. Это вот такая особенность куколки. Еще одна особенность — это ушки заостренные. И сережки. Обычно у персонажей по одной сережке в одном ушке. Ну, разве что у тех, у кого уши не вот здесь, да, как у Клодии, там у кошечек, но оборотни они наверху, вот здесь. Там может быть по две сережки. Но на обычных ушках обычно будет по одной сережке. Здесь же две сережки фиолетового цвета, одна поменьше, другая побольше. Симметричные на обоих ушках. Здесь у нее челка тоже не заглаженная, ровная, а объемная, как у леди Бладгуд. Понравилось мне. Это черного цвета с фиолетовыми прядями волосы. Они неоднородные, может быть, даже они фиолетового цвета с черными прядями, но здесь очень трудно различить, потому что этого цвета здесь практически одинаково. Они очень похожи, эти цвета, по своему количеству. Помада темно-фиолетовая. И макияж. Здесь более темный на веке, к брови посветлее. Клычки, конечно, присутствуют, обязательно. Цвет кожи, как у Дракулауры, розовый. Я сейчас покажу вам Дракулауру и сравню их цвета кожи. Заодно я сравню их челочки. Смотрите, вот у Дракулауры челка заглаженная. И вот здесь у Элизабет, как я уже сказала, объем. Давайте сравним цвет их кожи. Он очень сильно похож. Но мне кажется, знаете, что вот у Дракулауры он более какой-то светлый. И это вообще совсем незаметно. Цвета кожи можно считать, что у них абсолютно одинаковые. На ручке браслет из полупрозрачного пластика в фиолетовом виде сердечко. Ничего особенного. Но мы такой браслет не видели. Но он мне как-то не очень сильно воодушевил. Просто браслетик так. Наверное, без него было бы скучно. Но
если бы что-то большое добавили, тоже было бы, наверное, плохо, поэтому, ну, самый оптимальный вариант. Мне очень понравилось у нее платье, оно черного цвета, черно-фиолетовое. Давайте расскажу сначала поочередно. Вот у него самая верхняя часть под горло с рукавом. Вот здесь фонарик и манжеты, сделанные из фиолетовой сетки. Дальше идет слой фиолетовой сеточки. Потом идет как корсет, черная с фиолетовыми нитями. Дальше идет юбочка. Вот тут фиолетовые красивые такие вставочки. И внизу юбка. Вот такая, несколько в ней слоев черного цвета. И прекрасные сапожки черного цвета с бантиками. И каблучок у них неровный, смотрите. Он такой, как... Мне кажется, похож на занавес. Очень. Поскольку ее любимый предмет театральное мастерство, может быть, даже вот такой вариант. Ну и, наверное, все, что я вам хотела рассказать об этой куколке. Мое мнение о ней, мне очень понравилась она. Очень понравился ее стиль, такой мрачный. И, в общем-то, она мне сама тоже очень понравилась. Всего доброго, до свидания.